швабры собирали. Наших ребят вывозят военнослужащих. Где-то там в прицеле тебя ведет. Танк российский из острова вылез. Доброго ранку, Збройные силы Украины. это не просто. Это сознательный поступок ехать на оккупированную территорию, то есть, грубо сказать, в заложники, к оккупанту. Это не просто. Это, за это им большая благодарность 46 человекам. То, что нужно туда ехать, было понятно с первых минут начала войны. С того момента, когда, даже, когда отменили электричку, смена не поехала. Это должна была пятая смена ехать. Там как раз сын был у меня, поэтому он буквально с первого на перезвонил мне сразу и сказал, что папа электричку отменили, мы на станцию на работу не едем. Поэтому стал вопрос, а как быть дальше. Когда Александров, старший НСС, спросил, кто поедет, ну, в принципе, сказали все, что готовы поехать. Вот. А поскольку по возрасту, по семейному положению мы с Маклюком были самые старшие, старые, как лучше сказать, да. И у меня, слава богу, дети сами себя обеспечивают, поэтому, возможно, они поэтому и выбрали, потому что у других, у всех остальных НССов дети школьники, то есть такого возраста. То, что нас послали, это может и правильно Было дико во-первых был большой перерыв в работе почти месяц на станции ж не были вот, надо, каждый раз он как, как в отпуск сходишь, приезжаешь как по-новому все привыкать нужно. мало того что еще военное время были определенные ограничения. То есть, собственно, первые дни это привыкание к пониманию того, что ты на войне, хотя здесь не стреляют, вот. и привыкнуть к тому распорядку, который был. Это он совершенно был не похож на нормальную на нормальный график работы станции, вот. поскольку перемещение персонала было ограничено. Мои Скажем так, полномочия, права тоже были довольно сильно урезаны. Печально, что ты не хозяин на своей, на, в своем объекте, на своем. Потому что прекрасно понимали, что там войска. И рассказывал, что правила поведения, общения диктуют они. Потому что нам сразу, в принципе, они войска, командиры их, когда мы приняли смену, Гейка уехал, они пришли, их руководство, полковники, генералы, и нам сразу сказали, что, ребята, здесь вашего не... украинского здесь ничего нет. Все, что нужно, мы возьмем. В лучшем случае мы поставим вас в известность, и нас не будет интересовать ваш ответ. Мы возьмем то, что нам надо. Поэтому спасибо большое Валентину Гейке, который попытался это по максимуму положить на бумагу. Какую-то информацию, контакты, понять структуру этих вооруженных сил там было довольно много всевозможных военных организаций, нацгвардия, спецотряды, нормальные, так сказать, вооруженные силы, роса там представители то есть, вот первые дни нужно было все-таки разбираться и понимать, с кем, о чем, какие вопросы можно будет все-таки решать. Наши окна выходят на есть, вход перед АБК-1, поэтому все перемещения военных, то, что можно было увидеть, мы видели. Да, тяжелой техники танков там не ходило, но эти броневики, тигры их, БТР, это постоянно. Мало того, что если посмотреть из коридора в другие, окна на другую сторону, они выходят как раз на ОВК. Это, а там жили военные на территории уже самой станции. И там стояло круглосуточно огромное количество техники, грузовики, БТРы, вот, броневики их, которые периодически куда-то уезжали, периодически приезжали. Было видно, что они, собственно, периодически меняются, что это другие... Вот, что происходит ротация, да и по ним было видно периодически, что меняется персонал. То есть ну, ЧАЭС была как бы базой отдыха, можно так сказать. Потому что когда приходили, они, видать, с, с линии фронта, они первые дни такие дюжесмурные и злые были. Потом они как-то их попускало. Но ротация постоянно происходила, менялись они, да. На станции, станции руководило три генерала, было, скажем так. Первый это Бураков, которого я не застал, с которым Гейка общался. Вот. Вторым был генерал Ртищев, который нас встречал на, на переправе, и который на следующий день буквально там, часов десять зашел, как бы попрощаться. попрощаться. Вот. И после него остался уже генерал Якушев. То есть вот было три... Естественно, да, они менялись. Ну, я с блока каждый раз ходил на 81-е здание, там через эстакаду. И утром вот, и видно было, там их не автобусы, машины стояли возле АКС-1. И видно, что люди собираются. То есть... Постоянно какая-то, где-то с 28, может, с 29 числа они постоянно кто-то что-то там заносит, вещи какие-то там упакуются, ну, что видно, что они уезжают. По крайней мере, либо на ротацию, но об, об этом не знали: либо они будут на ротации, либо они уезжают. 30 вечера, вот я уже упоминал, стояла возле абк 1 стоял спецмашина их, это радиолокационная это связь или глушилка, ну большая вышка такая. Они ее подняли, она выше, выше, здания абк 1 стояла. Вот. И они вот 30 числа вечером начали ее складывать. Вот. Я еще пошутил, говорю, он, наверное, нас будут покидать. вот, вот они ее сложили но не уезжали. А утречком 31 рано-рано она уехала машина. А затем, где-то после восьми, поскольку он говорил, окна выходят на, АБК, на площадь перед АВК-1. И если на бок смотреть, мы видна галерея, переходная галерея, которая с АБК-1 в актовый зал, вход в столовую, вот через нее видно. Дело в том, что на БК-1 находились наши военнопленные, э, нацгвардейцы, вот. и они жили в защитном сооружении, в бомбоубежище под БК-1, в подвал, так сказать. И второй санпропускник второго этажа. То есть они в двух местах, у них были места для сна. А днем они больше, больше времени проводили в актовом зале. То есть для них был выделен актовый зал, в котором они днем находились. Вот. И я выглянул в окно, обратил внимание, что на галерее стоят вооруженные, российские вооруженные, и персонал, наши нацгвардейцы, так сказать, по одному цепью заходят в актовый зал всех. Вот. Я пошел как говорится, в разведку сходить, посмотреть, узнать, что происходит. Вот. На, этажах, на этажах везде и по коридорам стояли вооруженные российские военные и из защитного сооружения, и с обык... из второго этажа самопропускника, где жили наши нацграводельцы, их всех в актовый зал собирали. Вот. Было руководство командования нацгвардейцами нашими. Вопрос спросил я у них, что происходит. Они сказали, мы ничего не знаем. Была команда всем собраться в актовом зале. Попытка узнать у русских тоже ничего не дала. Я вернулся к себе на рабочее место. И здесь вот позвонил Семенов. И сказал, что через КПП-2 въезжает 14 автозаков на базе КАМАЗ на территорию станции. Ну тогда, в принципе, сразу стало понятно, для чего собирают наших а, нацгвардейцев и что за автозаки, для чего. Эти автозаки подъехали а, КБК-1 вот, со, со стороны промплощадки изнутри. Началось в 9 утра прохождение наших военных. Если мы еще первое время до где-то 80 человек видели как вот э, турнике ты проходишь на промплощадку, и у нас же там камеры с обоих сторон то есть мы даже в лицо могли рассмотреть наших военных, кто выходит. Мой персонал осуществлял подсчет военных чего. Потом после 80 тупо раз прикладом автомата и наши камеры ушли в потолок. Ну и в итоге это продолжалось э, вот эта погрузка, до трех часов. Их возле абк 1 на улице обыскивали, наручники одевали и грузили в автозаки. То, что они уйдут, это понятно. Но а то, что они заберут с собой наших военнослужащих, я не верил до последнего дня. Вот. И то, что они их забрали, для меня, конечно, это было ну, как бы не очень нормально, потому что, как сказали мне НСС, что вопрос, что заберут военнослужащих, стал известен только по большому счету как бы в последний день. Этот вопрос, когда вы уйдете, кто будет охранять Чернобыльскую ОС, обсуждался буквально не с первых, чуть ли не с первых дней, когда мы Приехали. Вот. И нам обещали, что даже цифры какие-то там свои расчеты они делали, 40 с чем-то человек типа должно было остаться, первая версия, вторая версия, а остальных отправят чуть ли не домой, вот, ребят. Сообщили то, что наших ребят вывозят, военнослужащих, то есть мы остаемся все на своих местах, обед у нас переносится, они как бы боялись, наверное, чтобы не было скопления или там или провокации, может быть, с нашей стороны. То есть. И вот мы не знали, то есть как бы вот. мы находились на своих объектах. То есть мы, мы их не видели, как ребята увозили. Когда я сделал объявление, что они наших ребят увозят, увозят в неизвестном направлении, я двери-то закрыл тогда, когда объявление делал. Вот они начали ломить двери, где Маклюк был с той стороны, на шухере стоял. Вот. Я двери открыла, и, наверное, по чистой случайности, но генерал Якушев стоял под дверью уже. Он сказал, что, что вы устраиваете провокации. На вот. что я ответил, ну, я провокации не, не устраиваю, я сказал то, что вижу. Ну, после этого. Якушев дал команду нас запереть в кабинете, поставить часового автоматчика под автоматом У нас никуда не. Запретить пользоваться телефоном, запретить выходить. То есть мы все это время до вдвоем с Маклюком находились в кабинете под, под, автомат... под автоматом, сказать. Только загрузили наших, какая-то заминка в течение вот 45 минут. Кого она уже выстроилась в... В... на промплощадке. Заминка и вот это пошло мародерство. Мы даже смеялись, говорят, выгребают все, что только можно. То есть несколько дней грузились, автозаки начал свои там, БТРы, там, нашу технику сгружали, все, то, что только, ну, все, что только можно было. А, мы даже еще смеялись так, выгребают все, что даже другим не оставят. Есть, ну, если как бы придут другие, типа, обменяют это то есть, говорю, а те будут злые, потому что им еще не оставили. Они склады вскрывали, мы регулярно Каждое утро получали сообщение от нашей вневедомственной охраны, что они объезжали каждое утро территорию и обнаруживали вскрытые помещения, вскрытые склады. Вот. Поэтому я выезжал и Маклюк выезжали мы с представителями Росатома на место, вот, чтобы сказать, подтвердить факт вскрытия. Мало того, что все на момент нашего приезда третий этаж АБК-1 помещения были уже все взломаны, кабинеты, на все, вот все здания, в которые здесь сейчас персонал живет, времена, места временного отдыха, я туда ездил, там все было выломано, все двери, вот, где можно было просто замок выломать, где выбивали наглую вместе с Коробкой. Мародерили в основном те, кто был упоротый, я их так называю. Те, кто пришел нас освобождать с высокой целью, там, за веру, за, от радикализма, от всего. Освободили только от вещей нас они. И причем не нас, ну да, и помещение на станции, а торгтехники, да. Ну и от личных вещей военных. Это как планшеты, ноутбуки, все что угодно там в личных вещах было военные это понимали, что едут на две недели, как на вахту, дорадаться. То есть их лишние личные вещи перерывали, и деньги искали, наверное, и всякие гаджеты. Очень много потом находили, когда все ушли уже. В самых неожиданных местах ребята прятали, когда поняли, что их увозят. В актовом зале я очень много нашел техники за картинами, за половицами, где только не было всего. Это были и мобилки, и планшеты, и... Вот. А, все раскладушки практически, все они ребята, на которых жили наши военнопленные, на, на, наши пленные, а, там буквально, вот их считайте. 169 человек было, это по сотне-полторы этих раскладушек, ну, десяток остался, они все остальные увезли, увезли с собой. И все весь этот процесс, когда мы уже нас выпустили из из, -под, из кабинета возле АВК один на промплощадке, где стояли их неотехника, грузовики, БТРы, вот при нас это все. Дальше продолжалась погрузка электрообогревателей, ветродуек всяких. Все это мы видели наблюдали. Последний, так сказать, грузовик. Довольно поздно, уже темнело, ушли от АБК-1. У меня даже где-то, где-то даже фотография есть. Вот как они ушли, последние стояли, уже колонну выстраивали возле АБК-1, через мост сюда, вот, через подводящий канал. Когда эта колонна очень долго выстраивалась, которая должна была уйти, уходила от АБК-1. Кстати, там и с автозаками вместе она, с ребятами пленными. Вот она долго выстраивалась, наконец-то, когда они последний уехал. Смотрели на промплощадку везде, где можно, не видно, Семенову видеокамеры. Нигде никого нет. Вышли, прошлись по эстакаде, никого нет. Вот мы одни остались. Выдохнули, наверное, но, слава богу. Наконец-то уже поспокойнее стало. По крайней мере, не висит никакой груз над тобой, потому что смотрят за тобой, не смотрят. Проходя по эстакаде, не знаешь, может, кто-то там где-то там в прицеле тебя ведет. Неизвестно, чуть-чуть не то, какое-то движение, ну мало ли что. Может, люди разные бывают, знаете. Вот, а так уже все, все, спокойно выдохнули, что все, мы здесь одни. Мало того, что мы одни остались, так мы, мы остались без охраны. Они тупо станцию бросили и все. Мы пытались уже организовать э, выставление нашего персонала на КПП. Это хорошо, главный инженер дал команду что ни в коем случае этого не делать. Но мы должны были какие-то компенсирующие мероприятия принять. Швабры собирали защищаться, двери подпирать. Служба физзащиты, она имеет видеокамеры, контор, может вести только контроль за периметром, за подходами к станции, а физически подготовили цепи, подготовили замки, мы ворота все взяли еще дополнительно, замотали это цепями всем, то есть усилили хоть как-то охрану в этом. На ночь закрывали все двери и на быка везде на вход. Вы представьте, мы без охраны и оттуда с фронта могут откатиться к нам кто угодно и что они могут на станции устроить. Это, вот это был один из самых страшных моментов, пока не пришло ЗСУ. То, что я боялся, что откатятся оттуда побитые и голодные. И что они могут устроить на нашем объекте. На площади перед АБК-1 стоят флагштоки, три штуки, которые они постоянно, я их просто все время вижу. Вот. Всю оккупацию Там было только А я вот уже Два флага да, были все-таки Флаг Украины они сняли Гейка там на второй же день Оккупанты, он его увез сюда в город А два, два были И вот То есть в глаза кинулось А его флага то нету вот. Другой вопрос, где его взять И я Это на второй день скажем так понимание этого, что ее флага нет, потому что в первый не до этого было абсолютно. Вот. Я Гейки позвонил, он говорит, так я увез, позвонил руководству, директору Сейди, нужен флаг, а где его, где-то может здесь на станции есть хотя бы старый, их периодически меняют, они составили хотя бы старый, вот. где-то там был. Все это закрыто. Вот. Поэтому я бросил клич среди персонала. Как оказалось, мы пять штук нашли. Вот. Вот. Их везде вот. на следующий день постирали. Вот. И на следующий день мы возле АБК-1, затем в гараже, на ЗРЩ, на Ару. Вот. И где можно, где они раньше-то были, мы их подняли в флаги вернули все на исходное. Официально объявили с утра. В 11 часов, по-моему, на 11 часов мы это назначили мероприятие, потому что у нас как раз обед начинался, чтобы максимальное количество персонала могло себе позволить прийти. Ну, на 11 часов мы назначили поднятие флага, объявили по громкой, вот, договорились. Что, это, что будет у нас музыкальное сопровождение, Начальник смены электроцеха Сосновый Женя пообещал нам гимн. Как потом оказалось, немножко меня обманул. Я-то думал, это будет э, музыкальная запись, но он его сам вживую спел. Женька молодец. Ну, он у нас пивун. Пивун поет он. Вот. Поэтому вот так вот произошло вот сопровождение под живой голос. Гимн. Мы подняли, да. Попытались сказать несколько слов, но это как-то не очень получилось. Но поднятие флага произошло. До слез, я вам говорю, просто до слез. Мы подняли свой флаг. Э, в честь наших военных это четко говорю во дворике каровольные службы на флагштоке, на всем. То есть тоже символично очень было. Вот смотрите как ты находишься после оккупации, и наших еще войск нету, да, и ты в промежутке этого времени поднимаешь флаг, то есть самоидентифицируешься, понимаете? Это совершенно другое. Это то есть не то, что мы незалежность, как вот, знаешь, флаг, когда появился, как незалежность Украины, а именно как незалежность, как объекта мы вот возродились, как бы. Ну, всех до, до слез, до слез. Этот гимн. Вот так и произошло. На второй день. С утра танк российский из острова вылез в 6 утра выехал блин, неожиданно блин, что он там делал не знаю но здорово мы испугались вот прорычал ушел в сторону туда вот Припяти. За то время оккупации уже с дальних объектов никто не звонил средства доступа были заблокированы все тут с дальнего объекта, со смотрового, где-то в 10-15. Приходит звонок. Доброго ранку, Збройные силы Украины. запустить нас, будь ласка. И мы втроем, у нас челюсти отпали до речи, это, ну мы, наверное, до 30 секунд замешкались. Вы не поверите. Мы что, это в камеры, ж направлены вовне, периметра не обычные входы, а вовне подходы именно к станции. Не можем увидеть. Все. Тут это самое. Я уже сориентировался. Так, вы где? Он, я вот тут с этой стороны. Он по арке нас с этим от монумента. Я говорю, так, двигайтесь на север, потом говорю на восток, потом возвращайтесь на юг, и я вас встречу возле АБК-1 подъезжает казак, выходит, я не знаю, лет 25 такой офицер молодой. С ним разношерстные наши мужички, и 60 лет есть, я вижу, под 60. И вижу годика, наверное, лет 20 вообще такие. Ну, такие замученные это. Я говорю, как мы рады вас видеть. Все, расцеловались это. Он говорит, две недели мы к вам пробирались. С боями вот, со всеми. Я говорю, ну все. И меня что поразило в тот момент, вот проходит это 10 секунд, он же офицер, парни еще стоят в стороне, он команду дает, ну-ка принесите мне планшет. Приносит ему планшет боец, он раздвинул карту, точка у нее стоит, он говорит, мы тут, я говорю, да тут, он все, приказание выполнено, все. Я к чему сравниваю это? Россияне пришли с картами вот этими советскими два на полтора. Нету ни одного нового объекта, построенные за последние 20 лет. Этого всего. Я поражался. И вот с этими картами они ходили совсем. А тут приехала бедная страна с планшетом. Все, все дороги, все показано. Чик. Просто уровень. Ну и вот так. Девчонки как раз. Кофе сделали, вот мы там через окно кофе подали, мы попили кофейку и все, они сказали все хорошо, мы здесь уже надолго, навсегда и уехали. Ну что, очень приятно, одно из самых приятных этих чувств, я говорю за все время очень, очень.